Доброго времени суток, друзья! Вы на канале Hardress от NFI, перед нами Xiaomi Mi 10 Pro, и в этом видеоролике мы вам покажем, как установить какую-то свою песню на мелодию звонка этого устройства. Для этого сперва скачиваем нашу песню на телефон, я думаю, вы сами с этим справитесь, а дальше заходим в настройки. Выбираем пункт «Звуки, вибрация», «Мелодия», «Еще», и нажимаем «Выбор мелодии на устройстве». Здесь выбираем или «Проводник», или «Музыка». Оба приложения, в принципе, подойдут. И нажимаем, ставим галочку возле нужного нам приложения. Нажимаем «Ок». Теперь возвращаемся и видим, что мелодия у меня такая, как я выбрал. Больше видео об этом устройстве ищите у нас на канале. Обязательно подпишитесь, поставьте лайк. И всего хорошего. До свидания.